Кто стучится в закрытые двери, тихо свой сокращая век? Он не чувствует эти потери. За порогом стоит человек, и уже ощущая кистями онемение собственных рук, барабанит, скребет ногтями, но не будет услышан стук. Кто стучится в закрытые двери, неприступные, будто скала? Ведь такая же дверь, без затеи, постоянно открытой была. Не всегда то, чего так желал, на поверку окажется вдруг нужным. Но кто это знал, не поранивши собственных рук?